इस वक्त एयाज सादिक तकरीब से खिताब कर रहे हैं। आइए आपको बराह रास्त लिए चलते हैं। Transactions. Восьмая сессия МПК заложит фундамент новых отношений между Пакистаном и Россией в части экономики, торговых отношений и отношений между частным бизнесом. And in the field of energy, there are going to be some significant announcement through the joint press release, which will be in the knowledge of all participants and the entire country. И в части энергетики во время совместного пресс-релиза будут сделаны действительно крупные анонсы, которые затронут обе страны. Excellency, I thank you and your team to have visited Pakistan in this critical time and hope when you go back from Pakistan, you will go back with a renewed intention of doing business, trade with Pakistan. Господин министр, я благодарю вас за то, что вы посетили Пакистан в этот период. Я надеюсь, что вы вернетесь с новым желанием, новой мотивацией вести на дела. Thank you. Благодарю. इस्लामाबाद में वफाकी वजीर ایاز صادق इस वक्त तकरीब से खिताब कर रहे थे। आपको मजीद बताएंगे एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए।